Одним из самых важных узлов в котле является теплообменник. В наших котлах установлен первичный теплообменник из высококачественной меди, покрытый защитным слоем силумина, сплав алюминия с кремнием. Данный защитный слой продлевает срок службы теплообменника, так как защищает от воздействия агрессивных сред, которые в процессе эксплуатации при определенных условиях могут воздействовать на теплообменник. Вторичный теплообменник производится из нержавеющей стали. Данный материал уже долгое время на рынке отопительного оборудования успешно выполняет функции по приготовлению горячего водоснабжения.